Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня внес депозит минимальный в 5000 рублей и хочу вам показать, как его можно увеличить в 7 раз за 45 секунд. Давайте начну прямо сейчас. Захожу в первую сделку на весь баланс на 15 секунд на повышение. Это, ребята, у нас бинарные опционы на платформе Pocket Option. Валютная пара в данный момент канадский доллар к швейцарскому франку. Первая сделка у нас практически закрывается, и как видите, график пошел вверх. Теперь у меня на балансе 10 тысяч рублей, даже 11. На этом мы не останавливаемся, продолжаем заходить в сделки. Теперь будем заходить вновь на повышение на 15 секунд, также со всего баланса. Так как мы заходим на повышение, нам необходимо, чтобы уровень при закрытии сделки был выше, чем уровень при входе в сделку, то наша сделка окажется прибыльной. Как видите, так у нас и происходит. И теперь у меня на балансе, ребят, 21 тысяча рублей. Мы, ребят, не останавливаемся. Прямо сейчас заходим также на весь баланс. Но теперь будем уже заходить на понижение. Жму кнопку продать, и мы снова в сделке на 15 секунд. У нас график только что достиг последнего пика. И поэтому смело можно заходить на понижение. Как точка сопротивления, ребята. И все так, ребята, и получается. И теперь вот у меня на балансе 40 тысяч рублей. И это, ребят, всего лишь за 45 секунд. Хотите также? Переходите прямо сейчас по ссылке в профиле. Там вы найдете мой телеграм-канал, в котором я даю бесплатные сигналы для всех желающих. Вы просто повторяете за моими действиями. Мы вместе с вами увеличиваем наши балансы, и тем самым все довольны. Вот такое, ребят, простое сотрудничество. Поэтому не теряйте время и переходите прямо сейчас. Результат гарантирую.